Представители знака зодиака Овен. Овны, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп, события на пороге февраля. Давайте узнаем, каковы события с первых недель месяца. Три главных события. Пожалуй, на мой взгляд, самое, где-то прелюдия всех событий может начаться уже в январе. Почему? 27 января Уран выходит из ретро-движения. И нужно сказать, в феврале вообще ретроградности нет. Но влияние на всех нас оказывает именно вот это событие, когда Уран переходит в прямое движение. Мы знаем, что Уран – это ломка какого-то шаблона. Или когда хотим мы или нет, но нас жизнь может столкнуть с тем, что мы должны сделать какой-то важный вывод, выбор, и как будто так не может продолжаться. Вот кто-то из вас, мои дорогие, как раз может прочувствовать наиболее остро. И не совсем, если мы говорим 27 января конкретно, Уран выходит как раз в прямое движение, но вы можете столкнуться с ситуацией, которую вам придется решать числа 25, например, кто-то и пораньше. Как будто это прелюдия тех событий, которые будут развиваться в феврале. И какой-то вопрос, который у каждого своя личная история, и где-то это проиграется больше, может быть, по работе, с учетом того, что 24 год для вас, мои дорогие овны, он как раз продуктивный на зарабатывание денег, на собственную личную деятельность какую-то трудовую, так и через вдохновение, имеется в виду творчество, кто чем занимается. И поэтому для кого-то этот Уран может, знаете, как предпосылкой быть к чему-то. Какое-то ваше важное решение будет иметь в дальнейшем продолжение и выльется, может быть, в какой-то своеобразный шедевр или в то новое качество жизни, которое вы отстроите за 24 год. Итак, идем дальше, по февралю. 10 числа февраля у нас новолуние, и это совпадает с Новым годом по китайскому или восточному календарю, и год дракона сменяет год кролика. 19 февраля у нас будет выравнивание планеты Хирон с лунным узлом, который находится как раз вот в вашем знаке. И для вас это время может быть особо, знаете, ощутимо. Почему? Потому что это тот период, когда мы сталкиваемся с собственными ранами, мои дорогие. Кто такой Хирон? Это могучий кентавр, который владел искусством врачевания, который вылечил, из мифологии мы знаем, вылечил Ахилла, Ахиллесова пята, да, откуда выражение пошло. Но, тем не менее, сам был поражен отравленной стрелой Геракла. И это то время, когда мы столкнемся с собственными ранами или психологическими травмами, может быть, именно для того, чтобы залечить их окончательно и одновременно пытаясь помочь другим. Вот как по Хирону, потому что он великий врачеватель. Это образ израненного целителя, когда, помогая другим, мы излечиваемся сами. И 22 февраля, мои дорогие овны, Венера и Марс соединятся в Водолее. И какая-то ваша личная история, она для кого-то может закончиться, или одна история заканчивается, а вторая начинается. Вообще, вот с этим соединением будет связано желание изменить свою личную жизнь, или как-то упорядочить, или, одним словом, быть счастливыми. Ладно, идем мы дальше, мои дорогие, и мы с учетом нашего Таро-прогноза зададим следующие вопросы. Что придет в начале месяца? А что уйдет? И три главных события на февраль. Или, может быть, сферы жизни, с которыми вам придется столкнуться, или какие-то вопросы по ним возникнут. Итак, что же придет для вас в начале февраля? Королева жезлов – ваша карта, что придет, какие-то новые возможности реализации ваших проектов, то, над чем вы работали, может быть, или то, о чем вы мечтали. По королеве жезлов, повторюсь, это карта самодостаточного человека, который надеется в первую очередь сам на себя. Тот, который умеет, даже если поставила жизнь, так образно говоря, на колени, он все равно с них поднимается. Потому что, опять же, сильная позиция, я надеюсь, сам на себя. По этой карте, именно если мы уже перейдем на Таро, она немногословна.
У вас, мои дорогие овны, есть такой момент, импульс, да? Все же ваша карта, если по Таро, это карта императора, это карта власти, это карта моих собственных желаний. И когда я делаю усилия для того, чтобы чего-то достичь, есть понимание того, что и как будто рывок, какая-то победа необходима, есть и импульс. Но вот по королеве жезлов импульса нет, мои дорогие овны. Вот, наверное, это главное отличие. Здесь что отличает королеву жезлов? Она умеет хранить тайны. Она умеет хранить секреты как свои, так и чужие. Она немногословна. Из нее сложно, понимаете, вытянуть какую-то достоверную информацию. Вот, наверное, такие энергии, и они как раз согласуются, ну, где-то с вашим Марсом. Но просто методы, может быть, вам приходится менять. Вот что уйдет? Я не могу сказать, что все уйдет, но, видимо, какие-то планы вы будете пересматривать или подвергнете коррекции какой-то свой проект. Видимо, какая-то импульсивность, она сменится как раз другими энергиями, когда вы поймете, что я могу себе навредить, если я что-то буду форсировать. Или вы можете еще пересмотреть и отношения тоже с кем-то. Вот именно по вашему желанию, у каждого здесь, безусловно, свое, что придет в начале месяца, это новые возможности. И сами по себе, как уже последующим, это их реализация. Вы прочувствуете просто свою силу. И, знаете, будет много людей, потому что эта карта всегда нам говорит, что королева жезлов обладает большим магнетизмом. И правда, вы люди харизматичные. И, значит, вокруг вас ну, много будет, возможно, как и новых каких-то людей, и такое вполне вероятно, с учетом вот всех планетарных событий, которые я перечислила до карт, и скучать вам будет определенно некогда. Но помним, что лучше промолчать, чем куда-то поторопиться. Это если в значении, что придет. А что уйдет? Да, правда, вы можете отказаться от какого-то проекта, который вы начали, может быть, недавно совсем, или вы пересмотрите, увидите, ай, нет, овчинка выделки не стоит. Или вы, кстати, можете начать как будто или могли начать прежде какое-то дело, которое вы, скорее всего, словно завершите. Может быть, это касалось дела, связанное с деньгами, все-таки у нас паж Пентаклей, и детьми. Может быть, вопрос какой-то детский уйдет потому, что вы его как будто решите. Или уходит начальная стадия чего-то. И получает уже свое развитие. Давайте мы посмотрим 3 главных события. И первое событие, ну не торопись, это точно, старший аркан, посмотрите, повешенный. Наверное, вот в этот месяц, февраль, не стоит как и торопиться кому-то объявлять о своих намерениях, давать обещания, одним словом, хранить тайну, хранить молчание. И это где-то будет вам, может быть, и помогать, потому что часть каких-то вопросов, они будут словно не в вашем ведении. У вас может что-то задержаться по документам, или вы сами можете что-то отменить, поставить на паузу. Вы не должны как будто поторопившись себе навредить. Почему? Все же у нас старший аркан 12-й повешенный. Он еще со смыслом жертвенности совпадает. Когда мы можем, поторопясь куда-либо, или кому-то дать обещание и участвовать в том деле, которое потом как будто либо затормозится, либо пойдет как-то, ну, не так. И в итоге вы остаетесь словно заложником этого вопроса. Поэтому не должно быть этой жертвенности. Поэтому, мои дорогие овны, не соглашайтесь на мутные какие-то сделки, ситуации. Или не попадайтесь буквально на какие-то обещания, что вот потом что-то будет либо с каким-то ошеломляющим эффектом, или с какой-то сумасшедшей прибылью. Вот, наверное, нет. Сама неспешность вам как раз помогает. Чтобы не оказаться в тупике. Вот двойственная эта карта, поскольку и старший аркан, но и она говорит помимо какой-то остановки о том, что и мы-то как будто себя в какой-то тупик не должны поставить. Но я так думаю, что это будет, скорее всего, выход из этого зависимого положения, или какой-то вы вопрос умеете решить и закрыть его, либо окончательно от него откажетесь. Может быть, вот это как раз по Урану, то, что я говорила в самом начале, как будто овчинка выделки не стоит. Либо
Меня поставили перед фактом, потому что какая-то история не может иметь продолжения. И знаете, мои дорогие, вы будете надеяться сами на себя, вот по королеве жезлов. Она тем и сильна, что люди, как будто опыт она получила, что люди ее не раз подводили. И если я хочу, чтобы какой-то мой проект, моя задумка удалась, то мне нужно хранить молчание, не рассказывать, как будто не предвосхищать свой успех. Как и счастье, так и удача любят тишину. Вот это надо помнить. Так и где-то больше анализировать. Ну, на рывке это кто-то точно. Не форсировать какие-то события. Давайте мы немножко раскроем этот аркан повешенный, и мы спросим, чем дело кончится. Вы узнаете какую-то правду, вы найдете недостающую информацию. По этой карте вы можете искать и юридические какие-то вопросы, допустим, консультации осуществить с юристом, адвокатом. По рыцарю мечей мы ищем истину, правду, и мы ее находим. То есть абсолютная какая-то убежденность у вас будет. Может быть, как раз вот этот тупик или какие-то прежние отношения, может быть, в личной жизни, может быть, и по работе, или по какому-то сотрудничеству. Вас подводили люди, и здесь вы окончательно решите: нет, я лучше буду надеяться сам на себя или сама на себя, но я больше не попаду в какую-то дурацкую ситуацию, или мое дело не будет тормозиться именно потому, что меня подводят люди. Вот есть какая-то правда. Вы тут можете, кстати, случайно узнать какую-то правду, как тайное становится явным, и вот тогда заканчивается вот это подвешенное состояние. Чем сердце успокоится? Правда, сердце успокоится. Вы сами же как будто что-то передумаете. Вот у кого-то может конкретно проиграться. Было, ну, предположим, да, это в любой сфере жизни может произойти. Или подобным образом. Было, допустим, сотрудничество, вы понадеялись на человека, или какое-то время вы даже взаимодействовали, или работали, может быть, у вас свой бизнес, или вы руководитель, или были какие-то контакты, да. Но вы один на один сталкиваетесь с какой-то проблемой, вопросом, который как раз может затормозиться или словно быть вот, ну, где-то замороженным из-за того, что вас подводит человек. И вы пересмотрите и будете что-то делать в одиночку. И для вас это откроет совершенно новые перспективы. Вы окончательно поймете, что самое надежное, это, наверное, если хочешь сделать хорошо, то сделай это сам. Ну вот где-то так. Нулевой аркан. И у нас в этой колоде не просто маг-волшебник, нулевой аркан, а посмотрите, как будто персонаж жонглирует всем зодиаком. И я по этой карте, у меня только слова Эйнштейна, только дурак нуждается в порядке, гений господствует над хаосом. И хаос, это, знаете, как раз так и называется, пусть не в этой колоде, карта шута. Хаос перед началом творения. Вот какое-то начало творения у вас, и это старший аркан. Тут, правда, большие перспективы. Вы будете сами видеть, чувствовать, и у вас будет сильная позиция за счет того, что я как будто беру всю ответственность на себя, именно за свою жизнь, и я больше не надеюсь на людей. Карта совет. Вот по этому подвешенному аркану. Ну вот, пожалуйста, помните, что у вас, ну, просто прекрасные перспективы. Будьте прозорливы и внимательны. Обратите внимание, глаз как будто. Это у нас туз кубков так выглядит. Так вот, кубок переливается как будто амброзией. А вот прообраз лучезарной дельты как раз этот глаз, когда вы можете слушать, во-первых, свою интуицию, доверять себе больше, наверное, ну, чем какой-то информации или каким-то ложным обещаниям. И обратите внимание, как будто неважно, какие фазы Луны, я точно могу просчитать вот свои действия, или если я надеюсь сам на себя, сама на себя, у меня настолько все дела под контролем, что мой проект любой, чего бы он ни касался, как бы он по-сумасшедшему не выглядел в самом начале, я добьюсь того, чего хочу. И еще рыбы золотые, а рыба – это олицетворение материального благополучия, конкретно денег. Здесь соединяются, мои дорогие, в этой карте и ваши перспективы, и финансовое благополучие, где-то и личная жизнь перекликается. И вот работа как интеллекта, что такое интуиция? Это где-то интеллект
положенный на опыт. И вот эта прозорливость, она вам обеспечивает практически беспроигрышную позицию, потому что с чем-то вы разбираетесь. Итог прекрасный. Верьте в себя. Давайте посмотрим второе событие, чего может касаться. Посмотрите, насколько у вас серьезные карты, мои дорогие овны. Старший аркан повешенный, правда, выход из какого-то тупика. И дальше весь мир у ваших ног. Вообще, эта карта 21 старший аркан, это карта итоговая. И кто-то из вас может, знаете, уже получить как признание. По этой карте приходит популярность. Если вы медийный человек или для вас это актуально, правда, вы можете как свою экспертность сделать, именно расширить как будто, да, сферу своего влияния. Может быть, посредством интернета или, способов массы, я уже на них не останавливаюсь. Для кого-то из вас это будет переезд, это какие-то новые возможности. Лавровый венок, да, мы видим. И здесь у нас, посмотрите, и ангел, и орел, и лев, и как будто золотой телец. Практически по всем стихиям какие-то возможности. И эта карта сама по себе мира. Когда гармония, в первую очередь, в душе, когда порядок в делах, и где-то мы четко знаем, что мы будем делать и чего мы не будем делать, и на что мы никогда в жизни больше не согласимся. Очень сильная позиция у вас. Буквально на февраль. Давайте раскроем, тем не менее, эту карту и спросим, чем дело кончится. Наверное, я больше не буду тянуть, потому что девятка пентаклей – это карта самодостаточности. Это, в принципе, сильная позиция. А посмотрите, у нас еще королева мечей. Вы словно энергетику меняете. Это прообраз Юдифи. Вы точно от чего-то откажетесь. Юдиф как раз как отрезала, так отрезала. А почему? Потому что нельзя как будто рисковать. Нельзя рисковать самим собой. Нельзя рисковать, может быть, и как финансово или своими планами. Нельзя подвергать себя риску, соглашаясь на какие-то мутно непонятные ситуации с людьми тех, которых вы, может быть, нехорошо знаете, или с теми людьми, кто вас уже подвел, как будто грабли еще раз не нужно искать. И вот эта сильная позиция, она ведь тоже предусматривает работу, опять же, с интуицией, если мы говорим вот про эту дельту. Почему? Потому что сокол сидит на рукаве у девушки, и как будто, если нужно, она его запускает осмотреть пространство. У нее все под контролем. И вам, мои дорогие, придется держать все под контролем. Мало добиться успеха. Надо будет вам его удержать. Принимаете какое-то важное решение, и само по себе это решение вы будете чувствовать, насколько оно будет правильным. Что скажешь. Третье событие. Король Пентаклей. У кого-то важный человек в вашей жизни. Или иногда эта карта свидетельствует о личной жизни, о наших партнерах. И если меня смотрят люди семейные, например, да, и у вас сейчас в семье, взаимопонимание есть, или в вашей паре, то тут и партнер может быть вам словно подстать, будет помогать в чем-то. У кого-то из вас может зародиться идея о семейном бизнесе, или это вообще смена статуса где-то может быть. По этой карте, когда это тот человек, который, во-первых, себя создал сам тоже. Тот, который, он не подвержен, кстати, импульсу. Он как раз больше ориентирован на то, что и люди подводят, и где-то ситуации меняются. Но вот ту цель, идею, которую он себе поставил на первое место, должно быть осуществлено. Поэтому он все равно со всеми договорится, как-то найдет рычаги влияния для того, чтобы его позиция оставалась неизменно стабильной, надежной. Вот это самая самодостаточность. Хорошо, давайте спросим, чем дело кончится. Я дальше тоже ничего не тяну, мои дорогие солнце. Вот чем дело кончится? Вот понимаете, видимо, какое-то очень важное решение. Будьте внимательны или проанализируйте, что у вас было в конце января. Это может быть подсказка, чем вы занимались. Вы, кстати, могли находиться, в таком сложном достаточно положении, через какие-то эмоциональные либо барьеры или столкнувшись с ситуацией, когда вас подвели. Люди подвели. И неважно, свои это где-то, может быть, и близкие, или какие-то далекие люди, но есть переосмысление какое-то. Вот в чем-то вам как будто нужно
поставить точку и больше не оборачиваться. Какая-то история должна быть завершена из какого-то тупика. Вы как только выйдете, перед вами сразу посмотрите, какие перспективы. Безусловно, это потребуется ваши какие-то действия, но неспешные, не реванш. Нет, тут больше продуманности, больше логики для того, чтобы ваша идея осуществилась, и нет препятствий. Перекладывайте на себя, мои дорогие овны. Можно даже не верить карты Таро, но энергия у вас, как и планетарно, так и, в принципе, по картам, более чем совпадают. Поэтому дерзайте, мои дорогие, и будьте счастливы и любимы всегда.